Доброго дня. Добрий день. А... Я Костя. Я Амін для вір Огли Бекір. Можна О, просто Амін. Амін. ви розумію, ми запросили в Рогову, чи так, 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 так багато нас знімав, ти розумієш, що да, я... Хочу. Так, і да. так, державну мову розумію. Розумію. Так, так э, ми в гості до вас ідемо. Да. Так. Прошу, селям. селям Батьківщина, Драгобич, чи ні? Як батьківщина? Це моє третє місто вже в моєму житті. І 13 років він мені подарував життя в Криму. І зараз вже третій рік. почалася. І це, це третій рік я вже тут. Драгович, Славне місто Драгобич. Ой, та тут у вас як в Одесі наче. Так, Одесса. <реш> О! Клас. Гори. были и в Узбекистане, когда я выходил на балкон, и в Крыму, я смотрел Крымский город, и сейчас на западе Украины эти прекрасные горы. ты! Диляра Дикеч, Диляра Хану. Вы знакомы? Это Амин, ваш муж. Это моя супруга Света. То есть ласкаво просим до да нашей кавы. Ой, дякую. Давайте пробуйте. У нас здесь пахлава. Это Нурвич, так и украинский ученик То есть, я НГО с травником под Дублиным. не Агнешка. Не Агнешка, не Не Агнешка. Просто Агнешка. А то есть... Наша спольная пшечулка, Каролина, Лондон, Лондон, Люблин. Я честно скажу, что потрапив, ну, просто в какую-то и реальность, очень приятно, потому что и поляки, и татары, и украинцы, и, и, все тут так намешано, Дилярочка, но все-таки, что мы приготовим? Сегодня я вам хочу предложить приготовить дымламу. По, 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 буквам, пожалуйста. Да. Дым. ла -ма. Дым лама. Да, да. Все знают ее под названием Дым лама. Но моя бабушка называла это блюдо басма, что в переводе э -э прижатый. Mm -hmm. есть, ну, в основном, спрессованный да, с да? прижатый. да. И, значит, что нам для этого нужно? Для этого нам необходимо картошка, капуста, э -э -фас -э фасоль зеленая, молодая, э -э перец, помидоры. Зелень, морковь, конечно же, мясо. Ух ты! Мы без мяса никак. А tie... какое же блюдо без специй? Значит, вашему вниманию я предлагаю, значит, зира. Э -э зира, uh -huh. да. Типа тмина, так? Да, типа <passparteur> тмина. <-ramanera> uh -huh. Значит, она, у, она улучшает пищевари... пищеварительную систему. Куркума. Куркума. Очищает кровь. Серьезно? Б да, да, я знаю. Последнее это у нас бадьян. Mm -hmm. Он у нас повышает иммунную систему, также хороший он антисептик, есть. да, и очень хорошо благотворно влияет на дыхательную систему. Значит, начнем мы с того, что у нас нам надо будет приготовить мясо. Мясо я заранее замариновала лук, с луком. Для того, чтобы мясо стало немножечко так поддатливым и мягким. Соль там есть? Нет, соли нет. Угу. Только лук. Свинина? Нет. Извините. Это же, а что это э, говядина? Это говядина. Натуральная. Да. То есть мы, мы свинину даже слова такое не вспоминаем, ну, правильно? Нельзя, да. Нельзя, ну да. и Можно, конечно, использовать и курицу, и баранину. То есть это на ваш вкус и вашу снут. Согласен. Так, значит, с чего мы начнем? Сейчас нам надо необхо... нам в первую очередь нам необходимо порезать лук. Да, лама любит крупные овощи. Так. А вам сказать наш секрет, семейный секрет? Ну, с душой, душой треба да. это я знаю. Ну, я не знаю, танцевать, может пританцевать, спевать. А, Там... мы, а мы со своей донечкой, мы поем. Она мне всегда поет, она еще хочет нам еще кое-что, да? чтобы ты нас спела бы сегодня в кабинете? Хочу ладно А что это такое? Что это за песенка такая? Ну объясни Это цветут каштаны. И молодой парень хочет подарить своей девушке жемчужину. Вот эту, это, так, бадьян, все, бадьян, это бадьян, это бадьян да, да, да. да, пусть будет даже жемчужина, да? да. Ну, <laughs> ну, и что? Ну, начнем? Я похож на молодого парня, чужа вы работаете. Не, у меня есть девушка, мне не треба. Я не просто слушаю. слухаю. Итак, да. Камила, поехали, давай. Почала в Дагестане, почала в кулю дани дани, до кулю дани дани. Каману чивану кельгены ма, инчиле така им бойну на. Почала в Дагестане, почала Benim canım ezdegim, benim canım ezdegim Ama ne civanım gel yanıma, ipi boyu sarayım boynuna. Paçalarda mi balık, paçalarda mi balık? Bu ne kanesi balık, bu ne kanesi balık? Ama ne civanım gel yanıma, gece boyu sarayım boynuna. Я думаю, надо уже получить супер. Я навіть от, уже такие не хлопец, так. даже не плачу от этой цибули. Крупно. Нарезаем крупно, как вам удобно. А, крупно это понятие да, такое, да, не Да, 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 режьте. Вот и все, можно. Так, все в тарелочку. Так, я вам помогу немножечко. Так. Все замечательно. Все на Ну и тут Помидоры, цибуля, э, стручковая э, зеленая квасоля уже так. порезана. У нас одна еще капуста. Э, Давайте мы ее тоже, тоже порежем крупным шмаками, шмаками, да? Шмаками, не, да. Не, э, С да? С Не сикты вот так. Не-не-не, режем. Да-да. Нас... Вот да, так? Режьте, да. Сейчас я вам помогу еще. Так, и вот прямо вот вдоль обрезаем. То есть, для любит такие крупные овощи, чтобы сохранились все витамины. Угу. Такими широкими, да, да. широкими масками, так. У нас получилось. Ну все, вроде мы с вами все приготовили. Теперь мы переходим к самому сокровенному, такому интересному. Это уже приготовление непосредственно самой домломы Значит, для этого нам необходимо приготовить казан. Ну, не вот осталось. его величие казан. Да. Мы И сейчас. Я как, его... как вы его выдноваете, такие, как, как Ставлю? Ставим казан, да. Дать немножечко казану согреться. Значит, единственное, что нам нужно будет просто отделить от лука. Немножечко мясо А то она перегорит. А так ну, смотрите, какое мягкое попробуйте. Видите, она замариновалась. да Но здесь без специи, я сразу предупреждаю. Без специй, просто с луком. цибульку убираем, потому что а -а -а. она чисто для маринада Всі, всі наші глядачі, які нас зараз дивляться, теж візьмуть на озброєння цей рецепт і з задоволенням димламу будуть готувати в українських родинах також. Зараз ми з вами додаємо лук. Давайте йдемо туди. цибули тут без скольки да? Да, потому что э, восточные блюда вообще сами любят по себе много цибули, много лука. А я хотел запитать, чи, чи человекам доверяют такие Конечно, у, у, мужчин получается лучше, честно говоря, они не экономят. И одразу цибуля себе выбирает вологу, мы видим, да? Так? Да, да. Уже меньше, да. Здесь поработать. А на огня вогню мы не изменим Нет, нет, нет. Оно должно быть так да? Да. Угу. Mm -hmm. Давайте хорошо. Со всей душой. Ой, супер, уже, да? уже кольорова гама появляется такая приемная. Выходит так. джуляра, драгобыч, дымлома. О, супер. Супер. Я буду иметь это в виду что у нас здесь? У нас, у нас тут здесь уже все, все нормально. Чутол. Все Отлично. уже, морковочка уже готова принимать э, картофлю. Картофлю. Да. <свят> морквы. давайте <свят> пусть это делает все одна рука. А что одна. давайте я вам доверяю <свят> что <свят> <свят> это делается. Гелярочка, ты ради бога. Да давайте, давайте. давайте, все. хорошо мешаем. Картофелька. Мешать опять, да? Да, мешаем все. Тут картофель у нас. Ну, вот так, теперь дайте его чуть-чуть это от пастыря, да? Добавляем, наконец-таки, соль. Это у нас дровобыльская соль. О! Благодаря этой соли... Да, нас... недавний давний промысел. Это уже да. сколько роки... 600, 600 700, да, да. да. Благодаря этой соли у нас дымлома должна получиться просто волшебная. Так, начинаем с посоли. Ага, Зеленая, Зеленая стрючкова фасоля. Фасоль. фасоль. Помидоры, а мы их не, не, порушим. Все нормально, оно так и должно быть. Все в крупные И вот теперь все. Теперь мы уже не мешаем. Мы теперь все укладываем вот так вот слоями. Как все хитро. Хитро з'явлена, так? А ви що думаєте? – да? Вогонь мене не зменшує. Я чуть -чуть Уже? Да. Це все. Ви бачите, що це, це складна страва, але при хорошому настрої, при хороших продуктах і при такому рецепті, який ви зараз дивитесь на каналі Костянтин Грубич, у вас все вийде. О, А я же оно прессуется, когда на, на огне, снимается казанок, на, на землю ставится. Сейчас я вам все скажу. Не торопитесь. Uh -huh. <laughs> Наконец, самое такое сокровенное, самое такое волшебное, это, конечно же. Да? Так, зира, куркума. То есть ее не надо, базилик. не треба туда в середину. У нас все просякнется. Все, что надо, оно само возьмет для себя. Так, ну, а не... я бадьянчик, а перлин. А вы поставьте ее ну, как... Ну, как афродизиак, самая, скажем так, да? да? Самая, как бы, звездочка наша. Венец всему. Что будет? Теперь мы укладываем вот такой вот пресс. И что сюда, сюда банку? 3 И теперь мы поставим. закрываем крышкой, видите. А. Вот теперь мы ждем, когда это все хорошо закипит. Потом мы убавляем огонь на мелкий. Так. И буквально 30 минут на мелком огне оно томится. Все, ждем. А теперь мы можем попить каву. С. С пахлавой. фигура! Да ну добре, ну, пішли. Більше ну, ніж пів години, хвилин 40. Ну, постоял, да, так. А потім ми виключили, діляра в, в, виключила вогонь взагалі. Да. І ще хвилин 5 постояла. А тепер, увага, фінал нашої смачної історії. Вау. Смакота. Все замечательно. Опа. Ну, в вот этой тарелочке оказалось э, одинаково. Морковочки, перчика, мясо. Так, аккуратненько. Чтобы оно было такое прям. Так. Квасолечка. Да, все сохранилось помогу, позеленить немножко. А ну позеленить, позелените ручку, Но, ну, Новое позелените, слово позелените, такое позелените. интересное у нас родилось, да? Ну Процессию. тут и, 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 добавочки еще есть. Ну да, Все. конечно. Пишли. Так, нас ждут гости. Что ты нам сбиваешь на Господь, Господь. до стол? Так. Шановные гости, примите от щирого сердца, от э, господаря, от э, татарей, от украинцев, дымлама какую песню турсан. давай юкундан турсан сени кө көрөм мана бахасын сенгиле Меным меним мені мени шакери аллахтан олдын эңки башышы эн якын якын инсан эн азиз ени сурина месеиче болмажа ана бала балабан олса ана матиев пайда салам мен салух со алахтан ол оланым усен билек каяты

Ну і як? – Дуже дякую. Це не перевершило. Це Аліганське по-Дрогобицьки. Це Аліганське. Ви знаєте, як придумали з ділянки? Да. Діляра, Дрогобич, димлама. Відкриваєте кафе 3D. 3D. 3D! Клас! Діляра, Дрогобич, димлама! Клас. І підпишіться на канал Костянтин Грубич. Обов'язково. До побачення. Дякую. дякую. Приїжджайте в дрогобич, смакуйте татарське, українське, головне, щоб від щирого серця і з добрими думками смач.